В традиционной августовской педагогической конференции работников образования Лисосибирска приняли участие свыше 150 человек. Это руководство города, руководители и специалисты управления образования, директора и педагоги образовательных учреждений. И все те, кто связал свою деятельность с этой важной сферой нашей жизни – обучением детей. Первая часть конференции – пленарная. Гостей приветствуют исполняющий полномочия главы города Зинурги Мальдинов и глава администрации Андрей Хохряков. Время проведения конференции совпало с еще одним важным школьным событием – с окончанием приемки образовательных учреждений. Все школы нашего города приняты комиссионно и принимаются постоянно. Это тоже большая заслуга всех вас, здесь сидящих руководителей в преддверии нового учебного года главная тема для обсуждения новый закон об образовании. Работа над этим документом велась 4 года и затрагивает он интересы всех россиян. О том, как будет жить муниципальная образовательная система в условиях реализации нового закона в своем докладе рассказала заместитель главы администрации Раиса Сергеевна Вирц. Начальник управления образования Ольга Егорова также зачитала доклад, посвященный новым контекстам и новым решениям современного образования. В соответствии с Вступающим в силу законом изменения коснутся всех от детских садиков до аспирантуры. Например, дошкольное образование теперь становится самостоятельным уровнем. Появляется новое понятие безопасность школьной среды, а среднее профобразование предлагает два вида программ подготовки квалифицированных рабочих и специалистов среднего звена. Изменений предстоит много, и даже самые опытные педагоги согласны с тем, что современные подходы необходимы. Но нужно работать в новом времени. Старое время ушло, сейчас нужно думать о новых методах работы с детьми. Это наше время. Хотим мы принимать, не хотим мы принимать, но надо относиться к этому весьма ответственно и э, все-таки продвигаться вперед, потому что иначе просто-напросто можно оказаться в числе маргинальности. Одной из реформ современного образования станет появление обязательной школьной формы. Многие это нововведение считают скучным отголоском советской эпохи. Но лесосибирские школы решили доказать, что такой дресс-код может быть стильным и интересным. Прямо в рамках конференции вниманию зрителей было представлено дефиле школьной формы. Еще один приятный сюрприз для педагогов города вручение наград, в том числе особого знака почетного работника образования. Медали и цветы учителя получили из рук исполняющего полномочия главы города Зинура Гимальдинова. Признаются сами педагоги, ежегодная августовская конференция ⁇ это настоящий праздник для всего учительского сообщества нашего города. Ведь впереди новый учебный год, сосредоточенный на работе в стенах своего учреждения. А благодаря таким конференциям, как эта, педагоги могут встретиться со своими коллегами, поделиться планами и наметить дальнейшие пути совместной работы. Надежда Севрюгина, Степан Хрисонфов. Время новостей.